Сейчас покажу вам, как делаю смесь в диффузор для отхаркивания, у кого кашель, базилик, чайное дерево, можно по одной, по две капельки, грейпфрут для приятного запаха, майоран, муколитическое действие имеет, кипарис. Сейчас сезон, когда все болеют, я не исключение, но масла доTERRA поддерживают состояние без антибиотиков. Я здорова. И включу это сейчас на 2 часа. Включаю на 2 часа.